Здравия всем, я пестрая вьюга, и сегодня я вам покажу, как попасть в сумрачный лес. Но тоже не буду тянуть кота за хвост, мы начинаем мятного просмотра. Для начала нам нужно нажать на звездочку и телепортироваться в Сэнди-Лоу. Далее нам нужно найти то самое повальное дерево, которое находится около моста. После того, как мы нашли повальное дерево рядом с мостом, который нам понадобится, нам нужна любая дичь. Я решила приобрести рыбу. Далее нам нужно зайти на середину моста. Нам нужно стать посередине этих палок, чтобы наша дичь не упала в воду. Далее бросаем ее на эти палки и начинаем ее есть. Так мы проберемся за текстурой моста. Соответственно, как показано на видео, мы должны упасть и вернуться в редактор. Далее мы опять нажимаем «Финиш», и мы попадаем в квадрат, который мы видели, когда падали. И вот, вуаля, мы попали в сумрачный лес. Говорят, сюда попадают участники, которые зашли в игру, или же в редактор. Как вы видите, мы находимся внутри этого квадрата. А если вы хотите увидеть этот квадрат, то вам нужно попасть в звездное племя, и сверху вы увидите черный квадрат, в котором мы сейчас находимся. Ну, на этом все. Надеюсь, я вам помогла. Спасибо, что посмотрели это видео. Всем пока.